Приветствую тех, кто увидит мое обращение, мой видеоотзыв о курсе «Администратор социальных сетей», который ведет Ирина Рунец. Хочется сказать очень много добрых слов в адрес этой девушки. Курс построен очень логично, очень понятно, в очень доброжелательной манере, что очень важно, вот я так считаю. Потому что ни для кого не секрет, вы наверняка несколько раз, не единожды натыкались на какие-либо вебинары бесплатные, которые смотришь и не хочется больше общаться с этим человеком. Я, например, таргетинг смотрела до этого, и мне не захотелось на курс туда попасть. Вот. Но когда я прослушала бесплатные первые уроки у Ирины, я поняла, что у этого человека мне приятно учиться и хочется. Хочу сказать, что я очень далекий человек от социальных сетей. В каком смысле? Я ими пользуюсь, естественно, там в Одноклассниках, ВКонтакте, еще чем-то, наверное, могу и в Инстаграм зайти, но не очень вникаешь, бывает, да, как это все там работает и как это все делается, как это у людей получается. И подспудно мне всегда хотелось это понять. Никогда я не создавала никаких групп нигде, никогда, в общем-то, и мне всегда казалось, что это я не смогу, это вот там молодежь все умеет, и у меня не получится. Хочу сказать, что на сегодняшний день я создала группу, значит, смогла там загрузить и обложку сделать, и все эти задания, которые Ирина нам давала, которые практические, которые, они полезные, смысловые, которые, получается, что ты делаешь, и ты понимаешь, что, ах, вот оно как действует, вот оно как. Вот, и неделю всего назад, как вот Ирина прислала мне сертификат, и в одном из разговоров я поделилась, что вот я теперь такая молодец. И вы знаете, мне предложение поступило, а сделайте мне группу. Вот хочу вам, кто еще там сомневается, что, а вдруг я не найду работу или еще что-либо, учитесь и делитесь этим, похвастайтесь где-нибудь, и у вас также появятся заказчики. Так что вот в настоящий момент, например, одна группа у меня уже создана, и еще один клиент. Вот. А в связи с тем, что, к сожалению, мы не молодеем, не за горами у меня пенсия, вернее, она уже как бы есть, но я еще работаю, но тем не менее, хотелось бы уже быть посвободнее, пока есть силы, пока есть желание куда-то попутешествовать и все. И такая возможность иметь подработку, не привязанную к какому-то месту, вот, возможность поехать отдыхать и в это время, например, вести эту же группу. Она очень ценная, очень нужная и открывает и возможности, и перспективы. Поэтому много всего я тут наговорила. Но самое-то главное, это огромная благодарность Ирине за то, что она делится с нами своими знаниями, делится очень в большом объеме, многое, вот как мне кажется, там как бы вот у нее даже так как-то бескорыстно в дополнение она нам дает что-то вот еще, а вот это вот вам еще вот тоже же может пригодиться. Воспользуйтесь этой возможностью, и вы не пожалеете, я вас уверяю. Успехов вам, удачи в обучении, приходите к ней, учитесь у нее. Это будет вам только на пользу и вообще здорово. Удачи всем!